Наркомания, алкоголизм, табакокурение. В наше время уже не просто плохие привычки. Это скорее чума 21 века. С целью предотвращения зависимости от этих трех факторов, а также борьбы со СПИДом, в Новомосковске для учеников старших классов проводится ряд мероприятий, направленных на борьбу с этой проблемой. В связи с тем, что вредные привычки, о которых мы сегодня рассказали несовершеннолетним, это вред курения, алкоголя и наркотических веществ, а также ВИЧ-инфекция, она влечет за собой определенные последствия. То есть для того, чтобы получить определенную дозу, либо приобрести какой-то алкоголь, либо табачное изделие, необходимо денежные средства. Это то, что толкает несовершеннолетних на правонарушение. В первой школе данное мероприятие проводилось в виде соревнований. Две команды по пять человек соперничали друг с другом в разных конкурсах. Мы проводили тестирование и отвечали на письмо девочек такого же возраста, как и мы, помогали ей с проблемами и, в общем, давали советы людям, у которых болеют именно этой болезнью и вклеили их вот сзади. Среди приглашенных гостей также присутствовали врач-нарколог и врач-инфекционист, которые рассказали детям о вреде и опасности этих зависимостей. Мы все знаем, что в результате курения у нас возникает табачная наркомания. Появляются соматические, неврологические, психические нарушения. Смертность от рака легких у курящих в 30 раз лучше, чем у некурящих. И 100 человек, заболевших инфарктом миокарда, это обретение участка мышцы сердца, кто не знает. 88 курильщики по обследованию. Из 100 больных с туберкулезом легких 95 рублей Каждый седьмой курильщик может лишиться ног из-за длительных спазмов сосудов. От заболеваний, вызванных курением табака, в мире погибают в 4 раза больше людей, чем в автомобильных катастрофах. Детям проведенное мероприятие показалось весьма полезным. Они с интересом выполняли предложенное задание, показав тем самым высокий уровень обознанности в проблемах наркомании, алкоголизма и табакокурения. Я считаю, что это мероприятие было очень важным потому что в нашей стране много вилоинфицированных, э, которые ходят ну, и болеют на эту болезнь. Надо беспокоиться о них, так как они, как, так же, как и мы, обычные люди. Э, в них ну, нет ничего ну, как бы страшного, они также должны чувствовать эту жизнь, как и мы. Я считаю, что такие мероприятия должны проводиться ну, как бы сейчас, чтобы молодежь думала о том, чтобы не заболеть этой болезнью, чтобы Меньше развилась наркомания, курение и все остальные негативные как бы, последствия из этого. Проведение таких мероприятий пропагандирует здоровый образ жизни, а главное здоровое увлечение. Для предотвращения роста печальной статистики зараженных ВИЧ, а также появления зависимости от алкоголя, курения и наркомании, важно, чтобы молодежь видела все стороны медали и делала правильный выбор.